Маленькие доедают еще. Доедают пшеничку. Правильно, доедайте зернышки все. А то голуби прилетят чужие и все склюют. Там еще пшенички много. Отдыхают гуси. На улице жарко. Больше 30. Но это не то пекло, которое было. Когда было по 46 градусов, это было вообще трудно перенести. Ой, маленькие, спят. Глазки закрывают и спят. И масенький мой. Устали. Все спят. Все глазки закрыли и спят. Гоша спит, Гоша дремит. Гошенька, тоже устаешь. Конечно. Так интересно наблюдать за ним, когда он дремит. Сел. На ногах все стоял. Гусыни перышки чистит.
Вон они, махом засыпали. На деле когда круглые они сидят. Лягушки из хвоста, перья все выпали. Хвост короткий стал. Смешной такой. Падает, падает шея. Все, встают, встают. Вставай, а то отстанешь. Хегонька, вставай, пошли твои все. Да, отстанешь, будешь пищать. Пошли вон они купаться. Может быть. Тихо.
Молодцы, мои хорошие. Вот, вам побольше места. Молодцы. Тега. Бегут. Тега. Тега. Тегоньки мои. Тега. Бегут мои красавцы, бегут. Тега. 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 Ой. Тега чуть не упала с вами. Тега. Пойдемте. Тега. Заходи. Давай. Ну куда? Туда. Тега. Заходи. Тега. А ты, по-моему, у меня туда. Туда иди. Молодец. Дурачок. Не понимаешь. Тега. Все, а этих туда? А нет, туда выйдешь. Сейчас загоним. Я стой стрелять. Подожди. Давай. Давай. Что ты шипишь-то на меня? Давай на место иди. Вон твое место. Вот и ты туда же. Все. Вы домики свои. Да, не кричи, у тебя есть ребеночек. Во, из. Все, идите, мои хорошие, идите. Идите. Что, вы совсем бестолковые у меня стали, что ли? Место забыли. Ну, тихонько, сильно не гони. Все, спокойной ночи. Ребята. А за погоду не буду. Могу сяду. Все. Чао, какао. Ешьте, спите.